Валерий Никифорович, вот я понимаю, песен очень много, наверное, за 100 написано. 400. 400. Я даже прочитал, что около 500. Да. Около 500. 500 Да, песен. это вообще, это удивительное дело. И главное дело, вот среди этих 500 всегда находится по душе то одному, то второму, Да, то третьему. кому что а вот нравится. дома, сидя с гармошкой, есть такие песни, которые бы вот о себе. Ну, Для себя. каждая песня дорога. Она, прежде всего, напоминает ту ситуацию, которую ты через себя прожил, когда написал эту песню. Хотя я многие песни пишу вот буквально 15-20 минут, и сразу текст, музыка, все получается. Я также вот однажды взял просто гармонь, сижу, грущу, и взял ручку и написал эту песню «Сижу, грущу». Сижу, грущу, я на заваленке, грустит гармонь в моих руках. И горько плачу, я словно маленький, и слезы прячу в попыхах. Как зорька юность отгорела, и жизнь прошла, мечты круша, хоть и голова вся посидела, но песню требует душа, хоть голова вся посидела, но песню требует душа. Сижу, грущу, гармошка дедова грустит со мной, а грусть светла. Как много песен мне поведала гармонь души моей сестра. Как зорька юность отгорела, и жизнь прошла, мечты круша, хоть голова вся посидела, но песню требует душа. Сижу, грущу, внучок кудрявенький, с искринкой в глазках, гармошки льнет, и вижу в нем себя я маленький, знать новый гармонист растет. Как зорька юность отгорела, и жизнь прошла, мечты круша, хоть голова вся посидела, но песню требует душа. Хоть голова вся посидела, но песню требует душа. Сижу, грущу. Интересная песня, да? Вы знаете, сегодня к нам на почту, на адрес «Искры камина» много писем приходит от авторов-исполнителей. Скажу честно, их уже набралось очень много. Конечно, там есть начинающие, но и которые берут в руки перо и пишут песни, начиная с 70 лет, с 80 лет. То есть уже с высока прожитого начинают оценивать свой жизненный путь, и хочется выразиться. Но играть не умеют на гармошке, играть вообще не музыканты, а сочиняют. Вот хорошо у тебя в руках есть гармонь, супруга, которая помогает, коллективы. Ну, она солистка у меня. Коллективы, да, там. Она сотню песен моих поет. Вот как. И я видел тоже в интернете, хорошо, что сейчас есть интернет, и можно посмотреть. Город закрытый, к вам так ведь не попадешь. А сколько у вас там мероприятий проходит, сколько ты провел их сам, организовал. Одних только юбилеев своих, и я посмотрел там и оркестр народных инструментов, На 75 и лет. хоровые коллективы, Да, института концерты культуры, там очень и училища, значит, культпросветучилище, наш коллектив Любава, Любава, тоже поет друзья. эту песню. Вот я благодарен, Гена, тебе просто, потому что ты там как бы вроде аккомпанируешь, но ты там как бы хозяин все-таки этого с точки зрения искусства, культуры, качества. Вот песни насильно мил не будешь. Ой, девчонки так
просто Поют они, да, они хорошо. Они 2 песни поют твои с удовольствием. Русь тоже поет. Ну, А вот ваши отношения вот с исполнителями, вот больше 400 песен. Кто-то берет, даже не спрашивая, я уверен, у вас. Да, не звонят, да. поют. Вы потом это слышите и говорите, вот не нравится мне, вот не так я ее задумал. Вот такое бывает, что вам, ну, не нравится. Что... ну, мне по интернету многие обращаются с просьбой, значит, можно мы вот это слово вот споем там на чуть повыше, вот, потому что не хватает голоса. Я говорю, Господи, родненькие, да вы пойте как хотите, чтобы вам было хорошо, чтобы вы удовлетворялись исполнением этой песни, а не старались угодить автору. Ну, я думаю, вот любому композитору приятно, когда песня пошла в народ. Правда? Конечно, Если конечно. народ запел, да пусть Когда они просят, можно интерпретируют, исполнить. да, Да. по-своему, может быть, как-то не взглянут на это. Но вы не слово. отказываете. Никогда, никогда, нет, ни в коем случае. И даже всегда, вот, когда запрашивают по интернету, я говорю, пожалуйста, берите любую песню. Все, что вот вы хотите как-то переделывать для себя, перестраивайте, переделывайте. Самое главное, если вам она не нравится или что-то мешает, вы ее не будете исполнять. Я предлагаю послушать нашему телезрителю еще одну песню в исполнении, вот на юбилее звучала песня «Трещат дрова в камине». Ну да, Мне понравилась песня, вот дуэт женский Да, исполнял. там 2 молодые женщины, по-моему, за 80 обеими. Они грамотные, Они очень душевно грамотные, исполнили эту душевные, песню. да. Я предлагаю ее сейчас послушать.